Все. Итак, значит, нашему камину уже будет 4 года летом. До этого у нас был кирпичный. Значит, был крайне неэкономичен, грелся очень долго и уходило примерно 3 или 4 дровницы за один вечер. Затем этот камин начал сыпаться, и я попросил хороших знакомых ребят посмотреть и изготовить новый камин с сталь-хлорида. Значит, после того, как все это ребята сделали, и, естественно, мне правильно рассказали, как это все нужно за ним ухаживать и ее топить, сейчас одна дровница, и камин примерно горит 4-6 часов. И тепло держит примерно 3 суток. И при этом температура в комнате не опускается ниже 23. Ну, обычно на следующий день после растопки примерно 27-26 градусов и держится примерно 24 градуса в течение 3 суток. При этом у нас еще в камин заложен этот называемый змеевич, маленький змеевик, который еще непосредственно идет, снимает тепло и на полы. То есть тем самым еще экономится сетевая вода. Вот. То есть еще чуть-чуть какой-то там градус идет на отопление пола. Ну вот примерно так.